Всем привет! Вы на канале Лего МСБ. И я скачал такую игруху. Я забыл, как она называется. Ралли 6. Блин, я забыл. Но она четкая. Там надо по грязи ездить. Бла-бла-бла, бла-бла-та-та-та. Ну, вы сейчас сами все увидите. Может, кто-то играл. Ставь лайк, если играл. Вот. Так, левел 1. Что тут надо делать? Так. Тут я понял, у нас доступно только это. Но я когда-то играл тоже давно. Вот, я хотел вам показать. Так, все. Ну, поехали, получается. Так, ух ты, это получается за рулем женщина. Ох ты, вот это грязь. Так, это у нас... Да, это нейтральная. Получается, это задняя, да? Сейчас проверим. Да, задняя. Ух ты, камера у нас поворачивает. А как еще можно? Ух ты! Вот это да! Четко. Пишите в комментариях, как вам нравится, от первого лица или от третьего. Мне будет интересно. Так, это тут, это тут, это тут. Ладно, поехали уже. Сейчас. Давай. Во, погнали. Вот это внедорожник, да. Ух ты, так, это у нас какая-то колея. О-о. Какой-то у нас хаммер полноприводный. Так, давайте назад. Давай, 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 как-нибудь, давай. Давайте вперед. Так. Никак. Назад. Так, у нас тут можно еще. Давай. Так, вперед. Так, случайно сюда зашел. Давайте уберем немного подальше, чтобы не мешался. Так. Давай. Чё, правда застрял? Блин, как так? Это не может быть такое. Давай, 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 давай. Да что такое, а? Застрял. Что, правда? Это не может быть такое. Давай назад. Застрял. Шлифует, буксует и застрял, а? Только выехал и бац. Я, наверное, на брюхо застрял там. Немножко зацепил. Так, это у нас лучник. Ладно, давайте заново. Конечно, да. Поехали. Куда я помчал? Вот эта грязь летит, колбасит по всем сторонам. Давай. Так, помните, как мы тогда там ехали? Значит, давайте вот тут сейчас попробуем. Тук-тук-тук-тук. Блин, вылетел. Да, потихонечку. Тут, давай, давай, давай. Давай, давай, потихонечку. Тут. Так, так, у нас получается что-то, ребята. До финиша не так и много осталось. Погнал! Вот так. Бревна. Вот тут давайте подвеску не будем ломать. Немножко тут немного газу. Ух ты, вот. Это яма? Что я должен... Ну-ка давай. Нормально, еще, как вы видите, следы остаются. Четко, ребят. Четко. Наверное, сегодня пройдем. Так, у нас уже 3 минуты. Может, сегодня 3 пройдем, не знаю, как получится. Так, ух ты, погнали. Давайте попробуем от третьего лица. Четко. Вот это он у нас прет, ребят. Погнал, грязь летит. Четко, ребят, четко. Рекомендую, реально. Ну, графика я не скажу прям. Ну, салона, блин, ну, я думаю, у настоящего хаммера... Так, блин, дан-дан-дан-дан. Сейчас я упаду. Так, наручник. Сюда, наручник. Так, давайте лучше вот так. Там немного не видно, конечно, но... И тут такая, знаете, скользкая поверхность. Давай газу. Шлифует, но едет. Так. Ну, я думаю, вот, я не договорил. У настоящего бы хаммера там
Нет, я думаю, не такая приборка. Кто так тоже думает, ставь лайк. Вот. Вот так. Там еще какой-то Урал, я помню, видел. Ух ты ё! Как я его пройду? Ну ладно. Так, давайте попробуем. Тут есть такое, нет? Во! Блин, а я его даже... Тихо, подожди. А, не сюда. Так. Так, получается, сюда. Давай потихонечку. А, нет, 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 нет. Зачем я сюда влез? Блин. Блин. Чё, вообще нет? Чё? Подожди. Мне показалось, что он вперед поехался. Нет. Шансов нет. На брюхо сели. Гелик тут есть еще. Так, поехали. Сейчас быстро тут доедем и будем решать. Ох, как тебя это несет, Хази. Давай, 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 давай. Ого, куда ты? Четко. Так, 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 осторожнее. Газу, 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 газу. Давай. Давай, так. Опа, погнал. Давай, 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 давай. Шлифует зараза вообще. Какая-то грязь, не знаю, болотистая, блин. Давай, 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 давай. Она, мне кажется, она боком сейчас ехала немножко. Стой! Блин, тормози! Назад, быстро! О! Пацаны! Лайк. Лайк, пацаны. Так, сейчас. Обалдеть! Я чуть туда не улетела. Если бы улетел, все. Так, стоим. Так, так, так. Блин, надо было еще немного. Ой! Ой, как он потряхивается, ребят. Это очень страшно. Так, немного туда. Ой, ребят, я бы никогда в жизни не поехал бы на своем, не знаю, на своей машине какие. Я не знаю, какая у меня будет будущая машина. Вот. Не поехал бы по этим. Обалдеть! Так, стоп! Я даже не знаю, что там впереди. О, четко. А это что у нас вокруг? Как-то море какое-то. Тормози! Что это было? Подождите, стой, я же назад включил передачу. Так, подожди, а я забраться хоть не смогу. А, фу, блин. Я уже испугался. Назад. Вперед. Ох, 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 как я резко влупил. Что? Что написал? Не сюда он пишет? Что он пишет? Не понял. О, стой, газу, погнал. Куда ты? Давай сейчас попробуем вот тут. Ох, вот это развернулись, называется. А, я забыл чекпоинт. Сейчас соберем. Тень. Все назад. Так. Разворот от Илюхи. Да, получился. Ох, как он прыгает, как зайчик. А персонажа нельзя? Ой, не персонажа, а водителя поменять просто. Вот что, 3 звезды? Обалдеть. Я думал, мне вообще одну поставят. Так, мы еще машину не открыли. Ну, ладно. Ух ты, у нас уже такая дорога четкая, я вам скажу. Такая прикольненькая. Давайте
Блин, тут такая колея прям жесткая. Вай. Четко. Прям хочется отсюда посмотреть. Ну-ка. Давай, давай. Ох, как он прям... Смотрите потом. Газу. Обалдеть тут колея, ребят. Обалдеть. Ой, как она скачет по ним прям. Это что такое? Так, подай глаза. Обалдеть. Это какое-то болото, не знаю. Я даже не знаю. О, тут прям ходы подвески. Так, стойте, ребят. Пардон. Так, так. Ой, она шлифует на этом. Так. Он же на этом шлифует, блин, как мне так? Так, тут понижайки, ничего нет. Ай-яй-яй-яй. Я уже понял, что заново надо. Так, давай. Газу. От первого. Четко. Лужу. Бряк. Ну, четко игра, мне нравится. Так. Так, вот тут уже надо будет немного вот так. Вот так. А может вот так попробовать? А что, четко? Только самое главное, чтобы не шлифовал. О, четко, ребят! Блин! Почти, зараза. Ладно, мы должны пройти сегодня. Газу в пол. Ой! Ух ты, ё-моё! Я случайно заднюю убил. Погнал, обалдеть, грязь. Ух ты, бах! Заднюю, газу в пол. Вперед. Я специально, конечно. Тут еще, видите, я могу вот так немного газу, много газу. Так, тут сейчас катимся. Так, давай, катись. Так. Ух ты, фары тут работают. Чуть не утонул. Интересно, а если в болото нырнуть? Может, вроде не должен утонуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Стойте. Так, быстро, быстро, быстро. Быстро, быстро. Обалдеть. Газ в пол. Фу. Фу, экстрим вообще. Блин. Пин-пин. Четко. Газу, газу, газу назад. Стой! Вперед. Во, помчал. Какой-то звук. Прям хаммерский какой-то, я не знаю. Но в настоящей жизни вот такого хаммера... Я забыл, что тут бревна. Я сейчас утону. В прямом смысле. Ну да, думаю. Так. Надо выровнять эту козу, блин. Рогатую. Во! Я думаю, так четко. Тын-тын-тын. Блин, ну как-то... Осторожно, ребят, осторожно. Ставим лайк. Ой, прям чувствую, кто-то лайк поставил. Переключаем. Ох, давай, давай, давай. Четко. 3 звезды, обалдеть. Мне интересно, ради пока катиться. Так, дальше.
Дальше. Старт. Я должен прыгнуть? Ух ты, как четко! Давай газу. Дум! Так, прикольно, реально. Так, ух ты, вот это ручник я дал. Ручником. Погнал, давай, давай. Вот это. Дрифтинг. Ой-ой-ой. Ребята! Да. Это как-то миссия прыжков. Чуть финиш не проехал. Пустик! Четко. Так, сейчас, ребятки, сейчас приду. Так, я вернулся теперь. Так, уже какой-то следующий. Это что такое? Ребята, это что такое? Скажите мне, пожалуйста. Окей. Давайте это последний будет. Давай, давай, давай. А он же у нас не заберется. Как мы заберемся? Или прет? Прет, ребята, прет. Прет лошадь, подло, а? Ой. Ребят, он не прет, я вам вот так скажу. Давай. Пожалуйста, езжай. Давай. Фух. Обалдеть. Я помню, я вот прям вспоминаю, как я играл, и у меня не получилось вот тут пройти. Ой, я помню. У меня чисто не получалось никак. Тут у меня получилось. Четко, ребята. Четко. Было бы эпично слететь. О, у нас теперь какая-то еще тачка открылась. Четко. Ой, что это? Это гонки? Я не знаю. Обалдеть, как он прет! Это мощь! Это мощь, ребята. Я прям чувствую. Это Бэх? Что это? Нет, это не Бэха. Напишите в комментариях, что это за машина. Давай, газу, газу, газу. Дрифт! Езда боком, езда боком. Кто эту песню тоже знает, ставь лайк. Прям вообще четко зашел, ребят. Ух, четко зашел. А что так мало времени дают? Ребят! Назад быстро. О, машина видели? Она мянется. Какой мянется? Там повреждения остаются, обалдеть. Вот это нежданчик. Давай, давай, давай. Самое главное, не дать газ. Мне кажется, с турбины там еще что-то вообще. Погнал, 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 погнал. Обалдеть, она чисто боком едет. Обалдеть, она четкая. Ты тоже бы такую хотел, ставь лайк. Давай, блин, давай, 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 давай. Давай. Газу, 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 давай. 20 секунд, блин, я хз, блин. Самое... Шличник, каев. 15 секунд, каев. Поворот, каев. Финиш, пацаны! Да. 8 секунд вроде было, или 9. Четко. Теперь нам надо... А, наверное, в конце надо будет... либо... Это Урал! Урал, ребят! Ладно, ребят. Уже много времени прошло. Вот так. Мы открыли новую машину. Пишите в комментариях. Это какой-то Мерседес, не знаю. Вот. Вторая это Range Rover. Ой, третья это Range Rover. Четвертый вот этот, самый правый, это гелик. Дальше снизу справа Урал. Да, это Урал, точно. Вот. А там уже гелик
колесный. Вот. Он типа пикап похож. Так, ребят, я с вами прощаюсь. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео. Подписывайтесь, нажимайте на колокольчики, чтобы не пропускать мои четкие серии. Ой, какие серии? Серии, видосики, ребят. А сейчас всем пока!